Come sapete, si discute molto anche sul piano internazionale, si discute anche in Italia sulla resistenza. Ieri è stato usato questo termine in Parlamento. Mario Draghi ha definito quella ucraina una resistenza a cui dobbiamo mandare aiuti. Vittorio Feltri, sei d'accordo con Draghi? Alzare le spese militari e aiutare la resistenza ucraina? No, io penso che inviare armi in Ucraina significa soltanto prolungare l'agonia di questo paese. Però sì, non si arrendono. Però... Tu volevi che si arrendesse Zelensky. Zelensky non si arrende. Io so che la Russia dispone di armamenti sofisticati, molto precisi, direi infallibili, che non ha mai usato, perché evidentemente intende occupare il paese distruggendolo il meno possibile per poterlo poi amministrare. Questo mi sembra del tutto evidente. Però diciamo che questa resistenza eroica del popolo ucraino suscita anche in me una notevole ammirazione, ma mi domando se serva a qualcosa, visto che la sconfitta è scritta perché la Russia è troppo potente rispetto all'Ucraina. Quindi mandare delle armi agli ucraini per far sì che resistano ancora di più significa, come dicevo prima, prolungare la loro agonia. Già mi sembra che ci siano stati molti morti, molte vittime, città distrutte, ci sono macerie dappertutto. Questo, l'Ucraina è diventata un paese di morti insepolti e di vivi sepolti nelle macerie. Questo non mi sembra un buon risultato, quindi io avrei preferito che si trattasse una resa onorevole, che ripeto, l'ho detto già mille volte, è meglio una resa onorevole di una lapide al cimitero. Quindi io non sono convinto che anche la storia delle sanzioni che noi abbiamo inflitto alla Russia alla fine colpiranno noi stessi, cioè sarà una cosa veramente assurda. Noi vogliamo colpire la Russia con delle sanzioni che invece penalizzano noi, anche questo mi sembra veramente paradossale. Poi, dopodiché, è chiaro che anch'io ho molta ammirazione per gli ucraini, però avere ammirazione per gli ucraini, sapendo che moriranno tutti o quasi tutti sotto i bombardamenti russi, non mi fa molto piacere. Per cui, se fossi nei panni del presidente ucraino, avrei già ceduto da almeno 25 giorni. Questo non è stato fatto, andiamo avanti così, andiamo avanti a morire, bambini disperati, mamme disperate, vecchi dallo sguardo allucinato, che vanno di qua e di là, non sanno dove andare. Se tutto questo a voi piace, a me no. Живу по улице Студенческой, 16, был дом, сейчас его нет. Пришли наши освободители, Национальная гвардия, зашли в дом, выломали двери, сделали из квартиры дзоты и начали стрелять, вызывать огонь на себя. Сначала мародерством занялись, а потом все сказали, уходите отсюда, чтобы вас здесь не было, с одного дома и со второго. И вот мой дом спалили. А потом через несколько дней родственники звонят с Харьковской области и говорят, что украинская пресса, ну, СМИ передало, показывает наш дом и как его спалила Российская Федерация. Так это неправда. Это стреляла национальная полиция. Пушки стояли на территории красителя. И стреляли по нам, там все видно. Если вы уже подъедете туда, до больницы, там видно, с какой стороны снаряды летели. А как вы считаете, вот почему они стреляют из мирных, по мирным жителям? Ну, как он сказал, у них такие указания, такая раскладка, что, мол, если они будут прятаться в мирных домах, то они более вероятно, что они выживут. Ну как, жизнедеятельность их будет более... Как вас зовут? Элла. А как вот это случилось? Можете рассказать? С утра вышел чайник поставить у костра. И вот тут как началась стрельба, я услышала, я спускалась как раз. И вот осколков, я даже не знаю как, я не видела. Я просто слышу крики, прибежала вот. Лежит. Я не могу. Кошмар какой-то. И похоронить же нельзя, нормально даже. Может быть, у вас есть что передать солдатам Украины или Зеленскому президенту? И Зеленскому, и солдатам Украины передать, что они твари.
твари, все ублюдки, которые не жалеют людей, сволочи поганые. Ненавижу его и их, и всех, которые детей мирных жителей подставили под удар. Если можно было договориться, если можно было мирным путем решить и согласиться на все, твари они все. Ненавидят их... Тут все, кого не спросите, все ненавидят этих сволочей. Они не предлагали вам эвакуироваться? Нет, ни помощи, ни эвакуации. Без связи, без света, без газа, без ничего. Скажите, как они вас загоняли в подвал? А загоняли, а как они обокрали квартиры? Они это на моем этаже, пятый этаж, они зашли к нам в квартиру. Рылись в личных вещах, обокрали, пожрали, насрали. У людей в квартире повыламывали все, развернулись и ушли. Твари! Пользуются тем, что военное время, и ты ничего не можешь, мирный народ ничего не может сделать. Сволочи! Я давно это хотела сказать, хорошо, что вы подошли. А теперь я потеряла мужа, осталась одна, сына у меня в городе нет, мама далеко на Бахчеванджи. Я не знаю, что с ней там сейчас бои ведутся. Мы вчера только пытались пробраться, хоть воды принести. Она не может ходить так, как я. Мы, черт, отсюда перлись до тысячи мелочей, нас уже не пропустили, там бои идут. Ни есть у нее нет, ни пить у нее нет, ничего. 76 лет женщине. Ну это как? Это нормально? Сволочи поганые, давно хотела сказать. И Порошенко, и Зеленский, вся их свора проклятая. Ненавижу тварей всех. На данный момент... Военнослужащие вооруженных сил Украины выполняют все поставленные задачи на востоке Украины, связанные с защитой территориальной целостности нашей украинской державы, государства. Хотелось бы верить! Мы хотим, чтобы Украина была одна, единая, от востока до запада. У нас один украинский народ. Но в марте месяце у нас преступно оторнули автономную республику Крым и включили почему-то в состав Российской Федерации. А где ж вы были? Что? Чушь собачья! Вы как объясняете, говорите, Крым забрали, отобрали, там без единого выстрела было. Это российский Крым, его забрали. Датчане, луганчане не захотели жить по законам украинской хунты, которая незаконно заняла эту власть. Теперь это получается, мы все сепаратисты, мы бандиты, мы должны идти воевать с Донецком. Знаю! Вы не хунта, мы получается сепаратисты, мы разговариваем. Так и вот не служите, если там...
Зачем? Призываете? Зачем вы потом хотите доказать, если вы говорите добровольцы? Кто хочет, пусть идет воюет, неизвестно против кого. Сколько